шевелиться ногами. Блин. Сука. Бля. Мадброд. А? Короче, где руку отрезал. Ой, блин. Ну что, дальше продолжим. Гриша, ой, летай отсюда. Там же грязно. Ладно. Большинство сейчас не выдерживать. Но твое обязательно выдержит. Чё это было звук? Это звук пиздеца, друг мой. Где пенис? Пошел нахуй. Это должно сработать. Ебать, сработало. Ну как собираешься на фигню засовывать? О, да я хуй знаю. Меня лицензию неделю назад решили. Но не волнуйся, попытайся просто дергайся. Ой, ну чё как маленький, ну с кем не бывает. Ни с кем не бывает. Ну и что будем делать дальше, что? Вот сейчас мы попрактикуемся в медицине. О, да. Медбрат! А что дальше делать будем? Да я хуй знаю. Она нас нахуй. Убрать нас с ноги. Так, ну чё, ток, что дальше делать будем? Да не волнуйся, все в порядке будет. Да не могу делать. О, ура! Ребята! Ура, кто теперь живчик? Горишь?